Скажи сейчас, что такое эротический танец, ты знаешь кстати? Ну, самое <laughs> сложное, конечно, это первый раз. Мы обовязково покажем включим у вас программы, <laughs> Мужчины всегда раскованнее, намного раскованнее во всем, и им открыть какие-либо какие части тела всегда проще. <laughs> Почему докатилась? <смех> <смех> да, подбегать к розетке сама. Чуть-чуть <laughs> подзарядилась и побежала дальше радовать хозяина. Все равно всегда кто-то смотрит? Знаешь, вот ты знаешь, вот ты можешь вот здесь вот сидеть. Раз у нас в студии такая замечательная погода, я пошел купаться. Понятно? Ну иди купайся. Мне нравится, что там кого-то я могу, оказывается, даже раздражать. А у нас сегодня немного другой день. Больше ничего, в принципе, субботку не делаем. Не нравится, идите дальше. Дорогие друзья, вам такой будильник не треба, потому что вам достаточно нажать кнопочку 50 на своем телевизоре, и мы заместо будильников будем у вас турбовать. Будем работать так. Я пришла к выводу, жить вредно, в принципе, тоже, и умереть от этого можно. Кто прислушивается к звездочкам, к этим замечательным звездочкам, которые светилом. вы можете, светилам, которые вы можете увидеть на небе ночью, и которые нам э, дали информацию на сегодня, я что-то запуталась, Аня, помоги мне, пожалуйста. Вам большое спасибо, было спасибо. приятно с вами пообщаться, но далее музыка на Первом канале. Все, пошла. давайте, начали. Так, серьезный выгляд, потому что я серьезные речи, до речи. Все? Все. До речи, речи. Фишка чувствуешь в чем? Вот с этим журналом зарабатываем деньги Много вот с этим зарабатываем Тратим эти деньги и чувствуем себя счастливы вот, Андрей, так, я не знаю, понятно. ну что так и не проснулся еще сранку. <рес> мы, как девочки, сегодня блещут остроумием, а ты сидишь, читаешь журнал. Такие, конечно, интересные личности, которые приходят туда, дабы получить некое удовольствие потом где-нибудь в кустах или еще где-либо. Сбирайтесь на работу разом с нами и заряжайтесь гарной энергией на целый день. А мы уже собрались на работу, мы уже на работе. Я не тебе <рес> говорю, я сегодня. говорю. Кто ухами балуется, еще раз повторю. А вот наш пляж соответствует? санитарным нормам. А, ну, да. Урны нету для мусора, а так все в порядке. Ну мы же с Андреем особо не сорили. Чай, кофе, напитки. О, Боже мой! Молодой человек, пивом не интересуетесь? Э, нет, я на программе, <соцентричная> мне надо работать. Нет, спасибо, Девушка попозже, фото попозже. с обезьянкой. Попозже, попозже. Ну, как, почему? Ну, знакомы, По ну, конечно. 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 Мы видели даже некоторых нездоровых. Некоторых, да. Зараженных, скажем так. О, у нас, кстати, работает наш пиво... Официант. Пив-бар, нет. Коктейль-бар. Пап, пап, коктейль-бар, да. Наш Черноморский флот самый Черноморский флот в мире. Ну а, Тоже ты слушаешь? Наш его. Черноморский флот, да, давай говори. Господи боже. А, Значит так, про купание а, тихо. Купался а, на матрасе. Да. Ну, Сначала как купался. Взял на матрас взял, надул, короче. И знаешь такие волны огромные, в общем, с меня ростом такой. Запрыгиваешь, они тебя с этим матрасом отталкивают обратно на берег. Ты борешься долго, долго. А потом по ракушкам, по ракушкам. Да, по сракушкам называется. О, а у нас звонит. А, тихо. Привет всем, я Аня Лорак, к программе «Утренний коктейль». Желаю э, такого утреннего задора прямо с самого утра. Э, выпивайте быстрее, допивайте свой утренний коктейль, э, начинайте прекрасный день, улыбайтесь, дарите друг другу улыбку, радость, любовь. И пусть э, она к вам вернется, пусть вам повезет, будьте счастливы. Боже, я люблю, когда она меня